Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі. Програма власний погляд. Які питання визначатимуть початок роботи нової верховної ради? Ми запитаємо у народного депутата України, представника партії регіонів Михайла Чечетова. Мої вам вітання. Але розпочати Вітаю. нашу розмову я хотіла б з вашої нещодавньої заяви уже в кінці минулого року, наприкінці минулого року, зовнішньополітичний вектор України досить активно обговорювався. Ви зробили свою заяву, що Україні власне не потрібно вибирати міжмитним союзом і ЄС, оскільки вона може бути і там, і там. Тобто можна об'єднати ці два поняття. Хотілося б, щоб ви зробили певні акценти і роз'яснення, про що йдеться, зокрема. Я як можливий такий стратегічний перспективний На сьогоднішній день у нас задекларовано безальтернативний курс на євроінтеграцію. И мы следуем этому курсу, мы адаптируем наше законодательство к европейскому и так дальше. С другой стороны, мы прекрасно понимаем, что за спиной наш великий, могучий российский сосед, и там наши рынки. И поэтому, наверное, мы рынки не должны не терять, мы наоборот, мы должны наращивать присутствие нашей продукции на российских рынках, углублять наше экономическое, политическое, гуманитарное отношения с Россией. То есть, не теряя европейской перспективы, в том числе, мы должны параллельно и э, углублять отношения с Россией, не входя в таможенный союз. Я подчеркивал, что это не арифметика. Это высшая математика политики, но политика искусство возможно. А с другой стороны, весь сегодня мы вошли в эпоху глобализации. И не исключена возможность, что в перспективе и таможенный союз и СНГ, и Европейский союз они сольются в одно экономическое пространство. И, возможно, историческая миссия Украины в этом и состоит. Вы же смотрите, я опять повторяю то, что говорил, и буквально всем во всех средствах массовой информации, уже несколько дней об этом говорю, что увидели, что я сейчас горжусь своей страной. Ведь когда, я всегда гордился, но сейчас особо. Почему? Когда такая борьба шла за Украину? Вы думаете, что перетягивало кто-то Латвию, Литву или Эстонию? Россия себе, а Европа себе нет, Польша нет, а когда речь пошла об Украине, то Россия хочет видеть ее в таможенном союзе, прекрасно понимая, что если Украина войдет в таможенный союз, то это значительно укрепит и саму ситуацию в России, поскольку мы очень сильно тесно экономически взаимосвязаны. Европейский союз хочет видеть Украину в Европейском Союзе, понимая, что ухождение Украины с ее потенциалом природным, но техническим, укрепит позиции Европейского Союза, особенно в условиях кризиса. То есть, как бы в этой ситуации все видят Украину как большое европейское государство, 45 миллионов населения, мощный промышленный потенциал, экономический потенциал и так далее. И поэтому вот такое сражение политическое развернулось. И поэтому, наверное, нам здесь, надо, а нам надо быть самим собой. Нам, нам, не теряя, ведь мы говорим в Европу идем. А почему? Да потому что мы хотим европейские стандарты жизни. Да. С другой стороны, мы не хотим потерять рынки, рынки в России. И вот может в перспективе мы к этому и придем, что будет одно большое экономическое пространство, и отцом, крестным отцом создания вот такого глобального экономического пространства, где будет и СНГ и Европейский Союз, возможно, и будет Украина. Михайло Васильович, є інформація про те, що в Верховній Раді готується спільна заява від усіх фракцій, що стосується саме євроінтеграційного прагнення України для підтвердження на правовому рівні. Про що йдеться? Зокрема, що це за заява знаєте, і, сьогодні... і чи готується вона на знаєте, Сьогодні я був на залозітельному світі і дійсно обсуждався питання о такому заявленні в нашій європейської перспективи європейської інтеграції України, євроінтеграції. Ізначальна перший варіант був подготовлен господином Тегибко, представителем партии региона, Потом с таким же с такой заявлением подготовили другие фракции. Практически в парламенте уже несколько таких заявлений. Поэтому на сегодняшний день было принято абсолютно разумное решение по предложению Головы Верховной Рады Владимира Васильевича Рыбака поручить комитету с тем, чтобы он доработал, вынес один документ и мы проголосовали. Ведь здесь не нужно соревноваться, кто больше хочет Европу или кто больше любит Европу. Мы должны показать, что весь парламент, хочет действительно построить цивілізоване общество з європейськими стандартами і курс євроінтеграції. Он бізальтернатів, і ми повинні це чітко изложить, прописати і проголосувати в этом заявленні. Якщо настільки безальтернативним є шлях до Європи, для чого потрібно таке спільне об'єднання, політичне об'єднання і підтвердження Верховної Радою, саме євроінтеграційного шляху для України. Ну і ще раз, поскольку ви ж есть спекуляції. в средствах массовой информации. И много спекуляций в отношении того, что, может быть, Украина опустит железный занавес или шлагбаум опустит на пути в Европу и зажжет зеленый свет на пути в таможенный союз. Такие спекуляции, спекулятивные материалы появляются в средствах массовой информации и внутри страны, и за рубежом, причем проплаченные преднамеренно которые искажают позицию Украины, дискредитируют ее позицию и так дальше. И Поэтому я думаю, что вот и заявление парламента, публичное заявление парламента еще раз подтвердит серьезность наших намерений, вот, э, которая четко задекларировано в основных в законе, который называется «Основные принципы внутренней и внешней политики». В своем звернении до украинского народу при вит... коли привитании украинского народу с новоречными святами президент Украины заявил, что що... Безальтернативне дійство він назвав шлях до Європи, але при цьому він заявив, що Україні потрібно ще й адаптувати законодавство до, до митного союзу. Це йдеться про цілий пакет документів, які будуть певним чином узгоджувати наше законодавство з законодавством митного союзу, з тими умовами, економічними умовами, які діють Ведь, саме смотрите, в рамках. в условиях кризіса. Менее болезненно проходит эту полосу кризиса и менее негативно сказывается кризис на, на то государство, которое не теряет рынки для продвижения товаров, а которое наращивает рынки. И поэтому мы хотим выйти на европейский рынок, это перспектива войти в Европейский Союз, но жить же надо и сегодня нам. И мы поняли, а наши товары, наша продукция, к сожалению, и к сожалению и к счастью, она пользуется успехом на российских рынках. Если мы, как говорится, не сможем адаптировать наши законодательства для того, чтобы мы не потеряли рынки, тогда грош цена нам. То есть мы можем утратить рынки в России. Это очень тонкий процесс, еще раз повторяю, это высшая математика в политике. То есть не теряя европейской перспективы, двигаясь, в том числе, остаться на рынках России. А для этого у них свои правила игры. Значит, мы должны в какой-то степени адаптировать наше законодательство к европейским, в том то, то же самое, но, но с другой стороны у нас есть э, ключевые параметры или реперные точки европейского законодательства, чтобы мы совместили и с кем. То есть, как бы совмещение и там, и там дает нам возможность, с одной стороны, исследовать вектор евроинтеграции, а с другой стороны, вот, углублять сотрудничество с Россией не только в части потери, потери рынка или наоборот, увеличения рынков, рынков для наших товаров, но и в области реализации интеграционных проектов. Ведь в области высоких технологий, космос, э, оборона, кораблестроение, ядерная энергетика. Ну, вы смотрите, ведь Южмаш где? Вот смотрите, как в Советском Союзе было. Южмаш – это было самое уникальное предприятие по производству космических кораблей на территории, во всем, на всем земном шаре. Было на Украине. Многие э, конструкторские бюро или многие, так сказать, предприятия, работающие на космос, были в России. В Казахстане был космодром. А вот интеграция всего этого позволила Советскому Союзу первым взлететь в космос и космический корабль первый, и собаки первые полетели, и человек. Так я к чему говорю, что вот, наверное, и сейчас, когда мы разорвали Южмаш здесь, космодром в Казахстане, в России предприятия, которые работают на космос, так, наверное, может нам как раз вот такие секторальные программы и делать интеграционные в области космоса, интегрироваться, соединять научно-технические потенциалы и делать прорыв. А... В області калібри в області ядерної енергетики і прочі. Вот це недостатньо саме в цьому напрямку для такої інтеграції в Росію і власне для того, щоб наші товари були представлені на ринку Росії. Угоди про зону вільної торгівлі в рамках СНД? Власне нещодавно ця угода була підписана. Не дає вона нам права розвивати саме отакі от ринки збуту в Росії. І потрібно ще додатково для митного союзу згоджувати умови. У розумієте, в Росії є своє відіння. У нас есть свое видение ситуации. В России есть свои национальные интересы. У нас свои. Какие бы мы не были сегодня, и я считаю, что та страничка, когда нас пытались поссорить с нашими друзьями, я называю, с нашими братьями, то, что мы вышли из чрева Киевской Руси, Русь-то была Киевской. Русь то была киевская. Поэтому та страничка позорная, когда нас пытались поссорить она перевернута раз и навсегда. Но сегодня мы живем в разных государствах. Есть национальный интерес России, есть национальный интерес Украины, у них свой бюджет, у них свои пенсионеры, у нас свои и так дальше. Хотя мы друзья, и по крупному счету, так сказать, мы, наша дружба кровью была освещена в годы Великой Отечественной войны. Поэтому, наверное, но при всем том, что мы, черт живем в разных квартирах да, сегодня, мы разъехались. Поэтому, наверное, вот здесь и нужно находить точки соприкосновения. У нас одна позиция в них другая. И Россия видит вот более тесную интеграцию счет вхождения в Таможенный Союз. Мы понимаем, что вхождение в Таможенный Союз на сегодняшний день практически нам рубит европейскую перспективу. Вот, а мы же хотим все-таки видеть уровень жизни и европейские стандарты жизни в себя. Поэтому вот здесь вопрос не очень, не, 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 не просто, нет такого прямолинейного решения и так далее. То да. есть эти два курса... То есть пони, пони, да, понимание есть и в России. России и у нас, что мы должны сближаться. Но Россия больше видит за счет именно вот такого глобального сближения, за счет того, что мы, мы можем, как бы, грубо говоря, ставили крест на своей европейской перспективе. Мы считаем немножко по-другому, что это параллельные процессы, которые не должны противоречить друг другу, а в конечном итоге, я еще по раз интересы повторяю... Интересы Украины но, Да, да, интересы Украины, наоборот, нам говорят о том, что мы должны двигаться параллельно по этим процессам. Но с другой стороны, опять-таки, с учетом глобализации, повторяю тот тезис, возможно, Украина и выпадет такая стратегическая миссия, что мы соединим два экономических пространства, СН Це буде мега-економічне мега радиоповідальність. Мега адаптація українського законодавства до умов митного Союзу. Це і є та формула 3 плюс 1, про яку йшлося раніше. Тобто, це той шлях, яким може йти Україна на співпрацю з митним да, Союзом. Тож ми ставимо, своєю цілью розвивати сотрудничество з таможеним Союзом, не входя в таможний Союз. За счет, імені вот, таких, я би сказав, секторальних. интеграционных проектов как я говорю, космос, космос, кораблестроение, ядерная энергетика и так дальше. Россия видит за счет только вхождения. Вот дискуссия идет принципиально. Вот насколько да. это влаштовывает России, хотелось бы разуметь, че есть уже реакция России на но, такие заявы из Украины, нет, насколько но, это влаштовывает. Россия... И че передбачено это умовами самого Митного Союза, самих а, ну, саме на таком уровне. ответа тоже однозначного нет. Но Россия понимает, это еще раз делает честь нам, когда, вот, вы знаете, я всегда говорю, что, ну, как человек, Плохо, когда человек себя переоценивает. Это плохо. Когда мы знаем истинную цену, а он себя переоценивает, завышает оценку. Но не менее плохо, когда человек себя недооценивает. Это тоже плохо. Ну хорошо, когда оценка адекватна. Так вот, сегодня как раз показало, что наши горе-политики, которые едят, ездят, извините, с сопли распускают на Западе, на коленках ползают, унижают страну, призывают к санкциям против Украины и так дальше, да, что они унижают, они занижают оценку Украины. А Европа смотрит по-другому, она хочет Украину видеть у себя, а Россия в себя. Это говорит о том, что мы, политики, занизили оценку Украины. Мы мощная европейская держава. Еще раз повторю, мощная. И поэтому вот сейчас Россия, конечно, хочет видеть наш, именно эту державу ходит в рамках СНГ и таможенного союза, и за счет этого еще более крепнуть себе, за счет именно, не за счет нас, а за счет именно более тесных связей, интеграционных связей в рамках таможенного союза, Россия видит свою перспективу укрепления своей государственной мощи. Но мы видим другое, что мы хотим, мы хотим, еще раз повторяю, не теряя вектора евроинтеграции, мы хотим развивать сотрудничество с Россией. Но еще раз повторяю, на вопрос в глубине. И передавать часть полномочий Таможенный союз, отказываться, допустим, от наших полномочий национальных от, от, от полномочий государств, государственных полномочий передавать таможенный союз на сегодняшний день мы считаем это так сказать ну нереально преждевременно если это пройдет то должно пройти наверное я еще раз повторяю через несколько десятков лет в рамках общей глобализации кроме за політичних политических питань, які какие еще законопроектные инициативы от регіонів регионов в портфель первых пропозиций, которые будут розглядатися в Верховной Раде. что понравилось сегодня вот на погоджувальній раді. Презентация политических проектов с беганием в грязных ботинках по столам закончилась. Сегодня два часа. Восстановили статус кво двуязычи. Половина говорила на русском языке, половина на украинском. Но самое главное, что со стороны оппозиции, со стороны свободы, как раз и предлагались вот такие разумные варианты. В частности, давайте Вместе работать, и нас есть Украина одна, делить нам нечего. Никто не заикнулся о таких мелочных вопросах, как язык. Да. Это действительно, которые не волнуют никого. Но снова порушилось питание про особистые голосование Чи сможет ваша фракция голосования? Что касается, что касается голосования? Да, когда будет нормальная система, значит, будет и особистые голосования. И этот вопрос мы найдем. То есть мы опять-таки пытаемся скатиться на те вопросы, которые раскалывают. А сегодня два часа. Настолько мудро Владимир Васильевич Рыбак. Это действительно, он показал вот, не просто ум политика, мудрость политика. Вот когда говорят, что политик должен быть умный, я считаю умный плюс мудрый. А мудрость приходит с годами. Это опыт житейский. Да. Спокойно провел, полный зал сидел, все сидели на это самое, забит полностью погоджой ран, никогда столько не было. Все пришли, да. Если где-то не пришел там голова, значит, первый зам по каким-то причинам. И прошло спокойно. Еще раз повторяю. Но ну, когда восстановили статус-кво, и половина говорила на русском, на украинском, и никто не сказал критику в адрес того, что почему ты на русском языке говоришь. А наоборот, звучали... Тезіси призивих совмісне роботі во ім'я України хватить нам займатися непонятно чим. То я ще раз повторяю, я бачу перспективу в этого парламенту серйозну перспективу. Там хотілося парламенту. б дійсно сподіватися, що така конструктивна робота буде і в сесійній залі, і що дійсно Україна буде мати ту історичну роль, про яку ви говорили. Дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам нагадую, що гостем нашій студії був народний депутат України Михайло Чечетов. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми родному політику зрозумілою.